Всем привет! Сегодня мы покажем вам, как мы будем делать овальный букет. И особенность данного букета заключается в том, что он будет у нас односторонний. А иными словами, все цветы, которые будут стоять в данном букете, будут смотреть непосредственно на вас или на клиента. И начинаем мы, как всегда, с зелени. У нас в качестве зелени Эвкалипт гуни и гелиборус. И, соответственно, подобраны цветы, потому что букет заказан на свадьбу, поэтому тональность вот такая нежная. Цветовая гамма бело-бежевая, немножечко с розоватым. Мы выкладываем зелень, чтобы у нас получился веер из зелени, который потом будет поддержан нашими цветами. А почему ты гелиборус вниз направила? Потому что так цветочки красиво смотрят. Вот они здесь смотрят непосредственно на меня. И, соответственно, потом будут смотреть на вашего клиента. И они поддерживают эвкалипты, которые да, смотрят. те эвкалипты, которые смотрят вниз. У нас 5 штучек сегодня в букете. Но веточки не очень крупные, и их нельзя было разорвать. Можно поставить вот таким образом. То есть даже задний все равно смотрит на тебя? Да, обязательно. Хотя гелиборус считается зеленью, но при этом ему свойственно очень красивый цветочек, который всегда замечательно смотрится в любом букете. Выстрелили зелень овальной формы в виде веера. И теперь мы будем выстраивать наши цветы. Причем выстраивать мы будем их таким образом, чтобы цветы смотрели на вас, и каждый следующий ряд будет чуть-чуть ниже предыдущего, потому что он будет не просто односторонний, он будет еще и асимметричным, потому как задняя стенка у нас будет закрыта упаковкой, и здесь цветы не предполагаются. Теперь мы начинаем выстраивать наши цветы. По просьбе клиента они просили поставить так называемую хаотичную сборку данного букета. И все же мы начнем с тех цветов, которые подчеркнут наш мы с дельфиниума. И как мы его ставим? Мы ставим его таким образом, чтобы еще в большей степени подчеркнуть овал нашего букета. У тебя 5 штук. И как мы их раскидаем, все 5? Можно раскидать по-разному. Можно раскидать 2 на одну сторону, 3 на другую. Можно раскидать, поставив какой-то цветочек и на передний план, потому что он очень красивый сам по себе. И поставим мы его, вот посмотрите, да, чуть-чуть уже ниже, непосредственно цветком, практически доходя до точки сборки букета. Да, то есть у нас спереди упаковка будет минимально закрывать цветы, поэтому мы можем себе вот такое позволить. Вот мы поставили дельфиниум. Обратите внимание, что мы поставили его хаотично и на разном уровне. Здесь один, здесь тоже один, в серединочку один загнали. Ну, по сути дела, в этой части, в этом сегменте у нас получились 3 дельфиниума, но они все стоят абсолютно по-разному. Теперь мы перейдем к кустовой розе. За счет кустовой розы можно тоже сделать выброс
вашего букета. Мы Вот чуть-чуть увеличим размер. увеличим. Вот здесь у нас много зелени, вот мы можем вот таким образом, потому что дельфиниум очень нежный цветок, у него полый стебель, поэтому желательно, если вы работаете с дельфиниумом, ставить под него какие-то другие цветочки, потому что при любом нажатии этого цветка стебель его тут же сломается, поэтому с ним нужно быть очень аккуратным. Ну, вот таким образом мы можем за счет розы Достроить форму. да, достроить форму и еще тем самым вытянуть наш букет. Сейчас мы расставили кустовую розу. Обратите внимание, что вот на заднем плане она чуть-чуть повыше, а вот эти розочки у нас уже стоят чуть-чуть пониже, потому что как бы он будет направлен как каскад небольшой вперед. А теперь? Теперь мы перейдем к крупным цветам, для того, чтобы постараться заполнить те пространства и те пустоты, которые мы имеем на сегодняшний момент. Крупным цветком у нас является одноголовая роза. Сорт Пинк Мундиаль. Вот такая розовая, садовая тоже. Вот. Теперь. Вот посмотрите, да? Здесь мы ее поставим чуть-чуть повыше, чтобы вам было понятно смысл этого букета. А вот следующую розочку мы уже поставим чуть-чуть пониже. И непосредственно ее направим вперед. Мы можем этой же розой еще точно так же вытянуть наш букет, поставив ее вот таким образом. Пускай они будут стоять вместе, как бы в паре. Это тоже не противоречит этой расстановке. А на ту сторону как мы ставим? На ту сторону мы точно так же можем поставить. Вот здесь есть как раз пустота. Ничего побольше. И мы ее можем заполнить этим большим диаметром, этим бутоном. Ну вот обратите внимание, на задней стеночке у нас стоят розы повыше, а соответственно на переднем плане они стоят чуть ниже. А куда смотрят те розы? Те розы смотрят желательно тоже на нас. Вот так. 7 штук у нас таких роз. Смотрите. Вот так вот, наверное. И нету четкого рисунка в розах? Нету четкого рисунка в розах. Именно по принципу заполнения пустот. А почему даже при такой постановке мы не ставим цветы подряд, а все равно сначала один цветок, потом другой? Ну, потому что так удобно. Для того, чтобы визуально потом, если вы посмотрите на букет, чтобы вы видели цветы абсолютно со всех сторон. Справа, слева и спереди. Чтобы не было визуально перекос или перевес по тяжести на одну сторону, допустим, только роз, а на другую сторону только легких лизиантусов. Тогда визуально он будет казаться перекошенным у вас. Ну вот сейчас мы выложили в нашем букете седум. И тоже мы его построили для букета хаотично, потому что, видите, он заполнил только Один левый край. сегмент нашего букета, да. И, соответственно, тоже один стал на заднюю стеночку. Вот этот еще раз увеличил нам букет, а этот стоит, соответственно, ниже. А теперь мы начинаем работать с лизиантусом. Работаем мы, как правило, в последнюю очередь с этим цветком, потому что он очень нежный, и ставим мы его в букет всегда чуть-чуть выше других цветов. У нас сегодня белый, вот такой вот красивый, и розовая Алиса. Белый, если вы увидите, он по диаметру тоже может занять большое пространство. И сегодня он очень хорошо подходит для букета, потому что у него все цветы находятся на одном уровне. То есть он будет смотреться как большой цветок.
смотрите, мы выложили все наши цветочки. И ягодки хиперикума, вот Да. персиковые. И вы видите, что у нас все цветы смотрят вперед, потому что если я поверну к вам букет другой части, то вы увидите, что здесь практически голая стенка, потому что здесь предусматривается упаковка. И цветы не нужно было сюда выводить. Так, сейчас мы вам покажем, как мы будем букет паковать. Мы будем использовать два вида пленки. Такую листовую и второй вид, такую рулонную. Мы хотим, чтобы задняя стенка у нас была выше, а перед был максимально открытым. И начинаем мы с передней части, хотя обычно мы как раз переднюю часть закрываем в конце. Мы будем использовать пленку из рулона. И нужно будет отрезать такой кусочек, чтобы закрыть вот эту часть. Чтобы лишнее не отрезать, можно сразу же вот таким образом примерить, только учитывайте, что когда вы будете пережимать пленку, у вас она немного подтянется и здесь вперед оголится. Соответственно, отрезайте с небольшим нахлестом. Пленку из рулона мы будем использовать, чтобы сделать заднюю стенку. И я хочу сказать о том, что эта пленка, она очень тоненькая, и она сама по себе держаться не будет. Поэтому мы сначала будем использовать ее, а затем вот эту более плотную пленку, чтобы она ее поддержала. Здесь мы отрезаем таким образом, чтобы у вас получился прямоугольник. Мы не говорим о том, сколько сантиметров мы режем, потому что ширина пленки каждый раз может быть различной. И вы отрезаете на глаз прямоугольник. И плюс это зависит от высоты вашего букета. И складываем их сейчас пополам таким образом с небольшим нахлестом. Вот, посмотрите, пожалуйста, видите? Не по прямой у нас стыковка, а небольшой уголочек создается. То же самое делаем с второй частью. Это будет нашей первой задней стеночкой. И прикладываем сейчас таким образом, чтобы задняя стенка чуть-чуть вылезала из-под нижних цветов. И здесь она у нас заходит как раз в место стыковки. Вот, здесь она стыкуется, здесь она чуть-чуть вылезает. Если вы хотите, чтобы этот уровень был больше виден, соответственно, вы делаете ее выше изначально. Что мы не хотим, чтобы она очень сильно доминировала над цветами. И кладем соседний слой. Можно расправлять все таким образом. Вот у нас получается два таких листа. Теперь то же самое мы сделали с нашей пленкой из листа.
Давайте еще раз посмотрим. Она приходит вот в таких достаточно больших листах. А букет у нас сам по себе, он низкий, поэтому нам такая длина не понадобится. Мы его разрезали по центру. Получили два вот таких вот прямоугольничка. И точно так же сейчас складываем. Раз. И два. Обратите внимание, что здесь мы уже складываем вот таким образом, чтобы нам хватило длины. Мы упаковали наш букет, украсили его дополнительно ленточками двух цветов. Сзади у нас упаковка стоит чуть выше, спереди чуть ниже. У нас не было задачи такой, чтобы упаковка доминировала над цветами, поэтому она видна, видите, она чуть-чуть видна из цветов. И она односторонняя, но в то же время мы не стали делать ее достаточно высокой, чтобы цветы у нас оставались главенствующими в букете, потому что мы в принципе не сторонники того, что в букете должно быть большое количество бумаги и что она должна стоять выше цветов. Мы считаем, что бумага должна быть как раз обрамлением букета. И здесь, смотрите, мы именно эту цель и преследовали. Со всех сторон она видна, все стебли у нас закрыты, но она стоит вровень, либо чуть-чуть пониже цветов. Надеемся, наше видео было для вас полезным, и теперь вы будете знать, как упаковывать такого плана букеты и, конечно же, как их собирать.